Всем здравствуйте, меня зовут Николай Маврич, я натуропат. И сегодня давайте поговорим, откуда же появляются такие проблемы, как хронические сопли, чихание появляется, причем не просто вы чихнули один раз, а чихать можно на протяжении долгого времени, час, и два, и три. Также откуда появляются ангины, откуда появляются гнойные ангины, ну и все, что связано с областью уха, горла, нос. Да, это тоже такой интересный момент. И если мы будем рассматривать восточную медицину, то восточная медицина говорит, что большинство проблем с уха, горла, нос связано с тем, что есть проблемы с нижним отделом кишок. Что значит нижний отдел кишок? У нас есть желудок, тонкий кишечник и есть толстый кишечник. Вот это как раз и есть нижний отдел кишок. И у толстого кишечника есть такой отдел, как называется нисходящая часть толстого кишечника. Туда входит сигмовидная кишка, туда входит капсула прямой кишки. И вот это вот и есть самая главная часть нижнего отдела кишок. И вот эта часть, нисходящая кишка, как раз отвечает за ухо, горло, нос. И когда там скапливается каловый завал, когда у человека в рационе огромное количество слизеобразующей пищи, и эта пища также обволакивает весь кишечник, то кишечник просто не справляется. Он не может из себя это эвакуировать. И поэтому он просит помощи у легких. А почему у легких? Потому что по китайской медицине толстый кишечник связан с легкими, а легкие связаны с толстым кишечником. Ну и также тонкий кишечник, например, связан с сердцем, а сердце связано с тонким кишечником. Что это значит? То есть есть парные органы, и функция, если какого-то органа снижена, то снижаются функции другого органа. И также они, как друзья, могут просить о помощи. Если кишечник не справляется, то он просит помощи у легких. И когда мы лежим ночью горизонтально, то толстый кишечник выбрасывает в кровь небольшое количество слизи. Эта слизь сбрасывается в легкие, и когда мы дышим ночью, то потихонечку эти капельки слизи начинают накапливаться в области гортани. И с утра у нас появляется мокрота. Это вот одна из причин, откуда появляется проблема с ухо, горло, нос и особенно ангины. То есть эта слизь– это питательная среда для бактерий. Когда мы дышим, огромное количество агрессивной среды попадает в наши легкие, когда мы вдыхаем. И, конечно же, слизь в горле– это питательная среда. Да и у любого специалиста спросить, который исследует в лаборатории бактерии, где они больше всего развиваются. Они лучше всего развиваются на крахмале, они лучше всего развиваются на молочных продуктах. Как раз крахмал, молочные продукты в большом потреблении создают большое количество слизи в толстом кишечнике, и он просто не может с этим справиться. А вторая проблема, которая тоже частенько возникает, откуда появляется слизь и сопли, что толстый кишечник начинает все, с чем он не может справиться, сбрасывать в лимфатическую систему. 80% лимфатической системы находится в толстом кишечнике. И получается, что огромное количество всего того, что не может вывести кишечник, выбрасывается в лимфатическую систему, и через грудной лимфатический проток поднимается вверх и начинает выбрасываться через горло. В горле опять образуется налет. И одна из проблем, например, тех же гланд, да, когда начинают удалять гланды, это вот как раз и есть выход. И вся лимфа начинает выбрасываться через горло. И опять появляется слизь в горле, опять появляется налет в горле, и это питательная среда для тех бактерий, которые мы получаем или с приемом пищи, или, например, когда дышим. Поэтому вот такая еще одна причинно-следственная связь, из-за чего появляются хронические тонзиллиты, сопли, ангины, гнойная ангина. Это связано с нижним отделом кишок. И какой же выход из этой ситуации? Просто создать условия, чтобы кишечник мог справиться со всем тем, что в него попало. Но первое– это, конечно, скорректировать рацион. А второй момент– это очистить полностью всю систему. Есть разные слабительные, неагрессивные, которые можно очистить от входа до выхода всю систему полностью. И снизить нагрузку с лимфатической системы, ну и также снизить нагрузку с легких за счет того, что мы просто включаем кишечник, и он начинает как система выведения работать прекрасно и ни у кого не просит помощи. И вот такие причинно-следственные связи развиваются в нашем организме, когда кишечник не справляется как система выведения, он начинает просить помощь у других органов. Очень часто сбой в одном организме проявляется симптомами в совершенно неожиданном месте. Только научившись слышать и понимать сигналы организма,
вы сможете избавиться от проблем, которые вас действительно беспокоят. Специально для вас мы записали курс «Натуропатия. Искусство исцелять». Ссылочка на курс будет в верхнем правом углу. Вы узнаете, как наше тело разговаривает с нами. Вы также научитесь диагностировать себя в домашних условиях. Ну и сможете помочь себе и своим родным и близким, опять же, в домашних условиях. Ссылочка будет в описании под видео. И как же в домашних условиях мы можем попробовать побороться с такими проблемами? Заложенность носа, сопли, когда появляются, или когда появляется состояние, что вы заболеваете ангиной или начинает болеть горло. Но самое первое, это очень простая практика, она описана в йоге, называется она нити, это промывание носа. И первое, чем мы можем промывать нос, это обычной морской солью. В аптеке продается такой интересный препарат, как Долфин, и можете просто удобной бутылочкой промывать одну ноздрю и другую ноздрю. Этим же Долфином можно пользоваться и просто каждый день для профилактики, чтобы не было как раз такой проблемы в виде соплей или ангины. Следующий инструмент тоже очень хороший. Я бы предложил вам использовать перекись водорода 3% обязательно. Вы берете где-то 50 грамм воды, туда капаете 15-20 капель 3% перекиси, размешиваете это все и пипеткой начинаете закапывать нос. Или есть такие бутылочки, которые используются как спрей. На них нажимаешь, и из них идет распыленная жидкость. Можно просто приобрести такую бутылочку, туда набрать эти 50 мл с перекисью и прыскать в одну ноздрю и в другую ноздрю. И в течение дня хотя бы 3-4 раза так прыскать в одну ноздрю и в другую ноздрю. И вы увидите, что если заложен нос, он потихонечку начинает отпускать. И также этот раствор в спрее можно использовать для профилактики, если все вокруг болеют, если начался грипп, да, или началась какая-то эпидемия, вы для профилактики можете пользоваться вот таким вот спреем. И если вдруг мы столкнулись с тем, что вы чувствуете першение в горле, или чувствуете, что вы заболеваете, или заболели уже ангиной, тоже хороший инструмент народный, когда мы берем стакан с теплой водой 250-300 мл, туда добавляем чайную ложку соды без горки, можно ее погасить, если хотите, можно не гасить. И туда же в этот стакан добавляем 1 столовую ложку 3% перекиси водорода. Все это размешиваем и начинаем полоскать горло. Полоскаем утром, в обед и вечером. Можно даже 4 раза в день полоскать горло как раз вот таким раствором. Многие пациенты мне писали, что трудно им полоскать содой. Тогда вы можете просто использовать воду с перекисью. Тоже очень хорошо работает. Также этот раствор можно использовать в профилактике. Когда все вокруг болеют или когда не болеют, просто утром вы встаете, и как говорится в физиологии анатомии, что ротовая полость – это самое грязное место в теле человека. И как раз вы с утра можете полоскать рот просто водичкой 3% перекисью. И получать будете очень хороший результат. Все бактерии, которые есть, вся агрессивная среда будет нейтрализоваться. Теперь вы узнали, как в домашних условиях можно попробовать и помочь себе, если есть хронический ринит, если есть сопли, и если вы чувствуете, что у вас начинает заболевать горло или болит горло. Так что вот такие вот инструменты, пользуйтесь и пишите в комментариях, кто получит какой результат от этих инструментов. Подписывайтесь к нам на канал, жмите на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Всем огромное спасибо, до свидания.